Всем привет! Я думаю, ни для кого не секрет, что вот эта педаль сцепления у нас в грантах скрипит ужасно. И эти щелчки во время движения напрягают сильно. Я решил сегодня с этим делом разобраться. Едешь как в троллейбусе, блин. Особенно в пробке. Первая, вторая нейтралка. Первая, вторая нейтралка. Эти щелчки, блин, долбаные. А что же у нас скрипит и щелкает? Сегодня я постараюсь убрать эту проблему. Так. У нас пружина есть. Сейчас попробую маслом. Набрал шприц масла моторного. Капнуть. Капнуть вот на эту вот двигающуюся часть. Движущую. Там пружина. Ее вот сейчас плохо видно, но она там есть. И посмотрим, пропадут ли скрипы или нет. Вот такой вот шприц. Он мне нужен. Он достаточно объемный, большой. Я им зимой влагу с ковриков собираю от растаявшего снега. Да и не только зимой, и в сильный дождь. Люди садятся, вода стекает с ботинок, вода остается на ковриках. Эту влагу собирается легко таким вот шприцом и в окно выдавливаю